привет, вот мы покупались только что с котом. Вот там вот на быках. Блин, жалко, я этого не заснял, точнее я включил камеру, но что-то не заснял, я не знаю. Попрыгали, покупались четко. Вода, конечно, очень холодная, особенно на дне. Да. Месяц май такой, и мы уже покупались. Вот так вот. Хотели пробовать раков половить, но это вообще невозможно. Вода очень холодная Да, на дне. снизу очень холодная вода на дне. Я пытался, и мне еще протекает, и нос попал на холодец. Да. Сейчас мы планируем идти в город, что-то попрыгаем на скейтиках. Вот теперь у кота тоже скейтик он купил. У кого-то барыги за 200 гривен. Попрыгаем на скейтиках и покажем вам. Тут, короче, это... Смотрели фильм «Звездные войны»? А, вот, смотрите, Вот. да. Не, блядь, вот так. Вот. Star Wars. Star Wars. Я тоже сижу на скейтике. Звездной войны. Вот так вот. Я так я вижу, что... А ты без камеру. Подожди, стой. Ты дебил. Подожди, посадь. Я ничего не вижу. Не, подожди, стой. Главное не упасть, подожди. Подожди. Хорошо. Все, одевай нахуй. Блядь. Ща, подожди. А? Я понял. Да? Потом Вадика на голове. Смотри, там лёгкий, как будто в рака бы свалить. Пацан, камера не останавливается. Пацан, что у тебя с телефона, ё? Пацан, походу он сдохнет. Блин, оу, чувак, ты шо? Пацан, у тебя телефон немного подвисает. Видел? Что? Там связи походу нету. Что? Там связи походу нету. Круто. Бля, пацан, я не могу камеру остановить. Пацан, она по... Фух, не так близко, подожди. Спать. Да, пускай, давай. А у нас еще есть две. Сейчас покажу. Интерес. Такие ящички. Мы их потом отпустим потом, не переживайте. Да, давайте отпустим. Давай. Да, давай на бетон. Давай, отпускай. Смотри, она умеет, а где? Вот она убежала. Я думаю, он убежала. Все, убежала.
Скажи. Это фикс. Здесь прикольная граффити. Кормим голубей. Уже покормили, правда? Уже хлеб покидали. Они скушали. Красивые и некрасивые голуби. Красивые и некрасивые. Смотрите, сколько их много тут. Я одного словил и отпустил. Прикольный. Вот черненького вот такого. У него еще макушка была грязная. Они так близко ходят? Вы это видели. Попробую словить кого-то. Я хочу тебя. Не словил. Очень. I gave my hand for you to hold. I gave my love that you went and sold. Exchanged our song for another. Can't blame this dead flame that once glowed like no other. How do you soften the thought of carrying coffins? We were so alive, only to see us wither and die. Soil and dry. The thought of carrying coffins.